Снова привет, с вами Сев, вы на канале Попингуев, и в этот раз у нас уже коллекционное издание игры Ghost of Tsushima. Все-таки мне удалось ее достать, и я этому очень рад. Я поиграл все-таки в игру и прошел где-то 1/3, наверное, ну судя по карте. И могу сказать, что если вы любите японскую культуру и историю, то вам она очень понравится. Заманчиво звучит. Она полностью пропитана духом Японии, начиная от животных, которые идут и ведут тебя к различным местам интереса или квестам, заканчивая тем, что ты сочиняешь хоку или принимаешь горячий источник. Это очень здорово и очень атмосферно. Да, у игры есть небольшие минусы, наверное, они в большей степени связаны, во-первых, с боевой системой, ну, допустим, там нет фокуса, это странно, но абсолютно забываешь об этом. И второе, ну, сюжет никак вас не удивит, если вы хоть немного знаете эту историю, да даже если ее не знаете, то там все очень прямо и понятно. Все слухи распускаешь? Хотя дополнительные задания очень интересные. При них присутствует многое, даже мистика. Ну, мистика это или нет, на самом деле вы выясните после того, как пройдете их. Сама коллекционка довольно компактная. На лицевой стороне у нас арт, такой же, как был на стилбуке. А сзади ее состав. Не будем его зачитывать, давайте посмотрим сами. Кстати, на нижней стороне коллекционного издания написано, где она произведена. И забавно то, что почти все ее составные детали произведены в разных странах. Здесь мы узнаем, что, например, стилбук сделан в Дании, артбук в Италии, сама игра в Австрии, а все остальное в Китае. В общем, собрали все со всего мира. Интересно, на самом деле, отразилось ли это на цене этой коллекционки. Взял я ее за 11 599 рублей. Что, конечно, ну, как мне кажется, многовато. Это стоило очень дорого. В любом случае, я ее хотел. Я ее достал, и давайте наконец-таки мы ее откроем. Я уже вчера хотел эту маску все-таки достать. Так, внутри коробки. У нас еще коробка. Давайте достанем. Очень круто сделано. На черной коробке у нас вытеснено золотом Ghost of Tsushima. Сделано все очень стильно. Так, открываем верхнюю крышку. Так, ну что ж. Сразу же достаем стилбук. Стилбук точно такой же, как был в нашем лимитном издании. Поэтому давайте не будем на нем надолго заострять внимание. Если вы хотите увидеть его распаковку, то переходите на наше прошлое видео. Та же самая книжка. Кстати, бонусный код здесь дополнительно дает броню и седло для лошади, которого не было в лимитном издании. И артбук. Артбук интересен тем, что хоть он и маленького формата, но сделан он в книжном варианте. Скажу честно, это делает гораздо более интересным его, лично для меня. Артбук компании Dark Horse, это здорово, они выпускают свои артбуки в России, возможно, на него уже открыт предзаказ, честно, за этим я не следил. Мне больше такой стиль, наверное, нравится, чем альбомного варианта, посмотрим. Так, далее здесь у нас коробка и коробка, давайте их достанем. Больше нас тут ничего не ждет. Здесь у нас маска, очевидно. А здесь давайте посмотрим. Угу. Здесь, видимо, флаг. Флаг и что-то еще. Обожаю коллекционные издания за эти многочисленные коробочки. Давайте откроем скотч. Достаем все, что у нас здесь есть. Так, давайте посмотрим. А давайте сперва выпьем. Обговорим все. Инструкция по установке нашей маски на постамент. Собственно, крепеж для этого. И подставка. Подставка черная, пластиковая, с надписью Ghost of Tsushima. Так. Видимо, так это должно быть. Полотно с изображением самой Цушимы. Это карта нашего мира. Сделано очень схематично.
но очень стильно и очень красиво. Следом у нас уже идет именно флаг. А если быть точным, это не флаг, а знамя. Знамя Сасивона, клана Сакай. Очень объемное и большое. Ткань грубая, но по стилю мне нравится, как сделано. Да, здоровая. И даже с крепежом для шеста. Ну, все лучше, чем плакаты, явно. Хотя предыдущий кусок ткани мне понравился больше. Так, у нас еще есть снова ткань. Как я понимаю, это у нас платок для заворачивания различных вещей. Что-то типа вещмешка, которым самураи использовали как кошельки или сумки. Но на самом деле очень интересно, такого я не припомню, что было так много различных тканевых изделий. Так, ну и осталось самое интересное. На коробке нарисована, собственно, сама маска. Очень злобный оскал. Так. Она у нас покоится в блистере. Так, достаем. Наконец-таки. И достаем саму маску. Ох, тяжелая. Сразу чувствуется, что качественная. Посмотрите на нее. Очень классная детализация. Сделано, не знаю, из керамики, наверное. Это явно не пластик. Очень приятная на ощупь и очень красивая. Большеват для моего лица. Не подхожу я на самого настоящего самурая. Так, давайте установим ее на подставку. Не знаю, сначала хотел фигурку и думал, почему же в этом коллекционном издании, в первом коллекционном издании, между прочим, эксклюзива Sony, не сделали фигурку главного персонажа. Но теперь, ну, я доволен. Единственное, что мне до этого нравилось, наверное, это шлем из Dishonored 2, точнее маска там была. Но здесь не пластик, а керамика. Это очень-очень круто. Я не ожидал на самом деле, что такой аксессуар смогут сделать так красиво. Правда. Что я могу сказать? Это действительно очень круто смотрится. На постаменте она займет достойное место на полке как у любого геймера, так и у просто человека, который любит японскую культуру. Ну что ж, еще одно коллекционное издание распаковано. Скажу честно, в этот раз я относился к нему скептически. Ну, все-таки маска за 12 тысяч рублей, ну, как-то многовато. Тем более, если маска из пластика, как я считал изначально. Но, знаете, я честно не ожидал, что это будет настолько качественно. И что керамическая маска и несколько кусков ткани, как бы там ни было, сделают настолько классное впечатление об этом издании. Не могу сказать, стоит ли оно своих денег или нет, но оно полностью окупило себя для меня. Я не жалею, что я его взял. Особенно порадовала, как я уже не раз повторяю, маска и карта Цусимы. В общем, мне безумно понравилось, скажу честно, я в восторге. Рад это слышать. На этом сегодня все. Давайте встретимся снова на нашем канале в ближайшее время на другом видео. Удачи вам, ребят. Пока.